Давай. Давай, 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 давай. Я вижу, они да, хожу снимаю. А, бери его. Рядом. Рядом. Все, дашь, все, нормально. Насколько это возможно в этой ситуации?

What happened? You okay? Ah. Are you okay? Oh, I've got a drink on my head. What happened? I'm uh, i don't Dave. <coughs> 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 точечно не предметный. Он общий, миролюбивый, чтобы быть людям разных религиозных конфессий, разных регионов я проживания в одном едином украинском доме вместе. Но. И этот процесс договаривания уже пошел, начался, все понимаете, в Донецке Что это такое? А, донецкие технологии, она очень резкое, быстрое подбегание со стороны замаскировавшихся под э э медиков, и неожиданно были Чем вас э, в голову, удар, нам знакомы, это по многим местам Донецки, э, пруд или палка, твердый предмет и чтобы не мог двигаться, посмотрите, точечные удары. Вот. Это нога, чтобы человек упал, не мог идти. То есть перебивание костей, ног, чтобы человек упал. И э, голова это мышление, координация человека. Но это сопротивляется все уходящее в прошлое. Это новое, это светлая, нормальная цивилизация сталкивается с тем, что отходит. Мы знаем, что мы предполагали это. Поэтому уважение ко всем товарищам, всех, которые вы видите, волна будет продолжаться. Хорошо, что молодежи много. Это клапан, необратимость процесса, процесс, процесс обновления необратимость приобретает. И они боятся этого клапана, этой необратимости. Они и параллельно стали выходить из дворов. Да, они стали выходить из да, дворов, подстали группами. Пять, 8 нет, спросите, человек. Нет. Как это Скажите, что Люди бьют людей, украинцев, с нашими флагами нашей страны, вот которые вот я у вас сейчас стою и его охраняю. Расскажите, да, пожалуйста, что с вами произошло? Меня, ну, как видите, ударили по голове, ударили по руке, тоже чувствую, что это меньше. то есть, это были, ну, люди вышли откуда? Они сзади догнали, сбоку это вышли? Это были вниз. люди с георгиевскими ленточками. Ну, то есть, это было нападение сзади, или они вышли со дворов, это вот а из какой? Не знаете, да, не видели. Я, я. А вышли больше в конце украинской колонны, правильно? Нет, впереди колонны, ага. но потом она уже все смешалась. Угу. Ну, хорошо. Мы говорим, подождите, ну, человеку плохо, а если вы не понимали, что это молодой человек, он один из них. То есть, ну, тем более мы не были негативно настроены к ним, мы поддерживали, мы уважаем их мнение. Все имеют право на мнение, у нас не было оружия, мы женщины, здесь. Нет, все женщины, дети. И начали вопрос о том, что мы попали, мы попали. Понятно, что мы против нас не против мы не пойдем. По и нет, была уже почти И милиция, я хочу сказать, почти я нам помогла. Она нам Она помогла нам Она помогла Она помогла нам на буквально именно именно Она помогла нам Она помогла нас не против бит. Она помогла Она помогла нас не против бит. в помогла и не против бит. Она помогла против бит. и Поэтому нам хотелось стереть все, что мы сделали, потому что у нас была в милиции. Просто было так интересно, что мужчины, они уже рассыпались, они уже понимали, может быть. Но ну, женщины с битыми лезли, которые нас особили за это убить. Хотя мы, это, это, да, мы не разделяем его вообще взгляда, но мы уважаем его Я бы хотела еще раз сказать спасибо милиции за то, что она помогла. И в дальнейшем хочется рассказать людям, которые мы строили на то, чтобы за Донецкую неравную очередь, за то, чтобы мы стали частью.

ну, 20 лет уже ну, Просто флажок держал. они сматкали, да, да, начали бить бах, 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 и все, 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 все перешли. А. Ah, а милиция что делает? А милиция так. Милиция а. ничего не делала. Милиция без действий, да, четко. Да. Знаете, вот, вот четко сказать, клянусь. Я уже э, о тебе так и рассказываю, потому что смешно, смешно, натянутыми всеми делами, и допустить этих ребят Поглевых. с дубинками. Да, просто, да, да, просто понятно, знаете, у этих ребят просто флажки были, а у этих дубинки и масками. Их бы допустить. Как могло это милиция сделать? Да, да, а? Скажите, пожалуйста, кому они служат? Проходил по улице Артема во время проведения демонстрации. Нет, Когда нет, на нас... да, были женщины и дети, с глазами выступали были, за единство Украины. Во время внезапного этого Митингом, на нас сзади напали какие-то товарищи в масках, с битами, с каким-то оружием. Явно подготовлен. Каких Их было, по моим наблюдениям, порядка сотни, но я мог ошибаться, потому что мне надо было как-то наших женщин куда-то спрятать. Я был ответственен за своих друзей, за свою родню. Да? Мы спрятались в отделении Оршатбанка Серкаса, номер 48 на улице Артем. Забар... Баррикадировались как могли, выглядывали через окна. Помощи никакой не от сотрудников не было, но ну, понятно, женщины работают, они не могли дверь снаружи закрыть. Дверь открывалась снаружи. Мы подперли древком отвага, да? которые нашли. После чего нас снаружи начали двери выламывать. Люди в масках. в масках. Женщин спрятали в подсобке, как могли, закрыли все двери. Звонили в милицию, связь была плохая, но вызвали. Во-первых, полчаса рассказывали, где находится. Я звонила, у меня оператор принимает вызов. Женщина говорит, представьте, я говорю, меня зовут, такая ситуация, мы заперлись, она говорит, назовите адрес, я не знаю. У нас какая-то, мы это была линия Она мне начала, скажите, когда вы родились, где вы живете? Я говорю, нам нас в у нас мужчины железные как называются, палки железные такие, арматура, с битами, в масках пляжах мужчины, по губляшам, в штамме, больших, это Эти люди отсюда были или не отчитывали Мы не на, знаем, на, на, они на, в масках они были, в масках. Визу, да. То есть полностью закрытые лица, форма зеленая, военная. Ну, это значит, что это люди явно не из дома вышли. Если бы они вышли да, из дома, они были одеты так же, да, как да, и вы. Это подготовленная акция какая-то, в чем пострадали мирные люди. Милиция реагировать отказалась. Это было. Как раз стоял наряд милиции, мимо них пробегали люди, при них били. Они просто отворачивались, уходили во дворы. После чего а, на звонки они не, не отвечали, нормально, как видите, не реагировали. Нет, наряд так начали, и не приехал. Вы, это беспредел полный получается. Милиция свёров, не реагирует никак. Мальчик лет возьми с нами был женщина. Я говорю, у нас дети, тут женщины, вышлите вы хотя бы наряд. Меня начали расспрашивать, где это находится. То есть безопасность украинского народа не ни милиции, ни власти. Вот, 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 правильно Милиционеры пропустили. Безопасность украинского народа, людей, простых граждан, не интересует нашу власть, нашу милицию. Такого надо менять всю накормить. Им интересны сепаратисты, им интересны все э, эти беспорядки. Ну, на ну, ну, ваш как, как вы думаете, восток сливает вас, вот да? Нас сливают уже давно, но мы против, мы люди, мы граждане, которые здесь живем, мы хотим в этой Мы не хотим, чтобы у нас была война, мы не хотим, чтобы нас нападали, мы хотим просто ходить по улице, чтобы никто нас не бил и не убивал. Я не хочу прятаться, почему я не могу пройти по улице своего родного города, в котором я живу, почему я должна прятаться где-то от каких-то мужчин, от кто они вообще, почему они безнаказанно бегают, убивают моих сограждан, моих соотечественников? При этом милиция смотрит на это, вот они стоят здесь, то есть это получается, с их ведомостью все происходит.